Хто за те, щоб надати слово? Прошу голосувати. Щоб надати слово, тебе зараз висказати. За? за 20 річного, будь ласка. До мікрофону. То давайте до мікрофону вже підійдіть. Чё? И когда тепло э, в доме, как, погода, мы имеем право скручивать э, счетчик с целью экономии, но ну, я не знаю, как, как это назвать, у нас стоит тепловой счетчик, но у нас вечная э, пр проблема, одни жарко, другие холодно, пройдешься, э, выйдешь в отбор, посмотришь, все фоточки открыты. Мы имеем право, сейчас я проверю, хочу задать вопрос, мы имеем право, скручивать Первое, этот первый это вопрос не Это вопрос Нет, к директору ну, предприятия. Ну, у меня еще есть вопрос. Прийти и задать вопрос у меня на предприятии. Но скручивать никто не имеет права. Технический ВОЗ устроен так, что он не скручивается. А зачем мы ставим тогда ну, цель экономии? Не ставьте, платите вот как 4% по а, по А, понятно, значит не ставить Сначала ставим. говорили, что ставят. Меня интересует... Ну, э, э, хот Во-первых, э, хотела поблагодарить наших дорогих депутатов, очень дорогих, за то, что они поддержали на той сессии, значит, ну, вас вопрос вы знаете, я представляться не буду, потому что мы уже всем, наверное, надоели, я выступаю от жителей домов по Хмельницкому шоссе, Чехова, насчет детской площадки, спасибо, что вы поддержали детей, и далее, значит, выделили, вернее, эту площадку под застрой, под строительство капитала Буда. Мне интересно, это оговорился какой-то срок, когда они начнут строить, и как долго они будут делать проект? У нас был проектант Конецкого, значит, он сказал: вот эти деревья мы вырезаем, вот это мы воздвигаем вот это мы, вот так вот, ну как этот вопрос рассматривать? Деревья вырезаем, а кто их сажал? Вы хоть один поинтересовался, ну, придя вот во дворы? Кто посадил эти деревья? Мы эти деревья выращивали, мы с 1982 -го года, э, наш э, двор, находится в стройке. У нас из конца строятся, строятся и строятся. Э, э, приехали бы во двор, посмотрели, как он закончил уже стройку. Наши э, машины, которые имеют жители нашего двора, заехать во двор не могут, потому что можно перевернуться. Он, он сказал, а зачем строить? Э, э, Я вас засыпать, если будет следующее строительство. Поэтому мы просто... Вас просим, как депутатов, приедьте, посмотрите, и, и мы бы все-таки хотели, чтобы у нас были ароматские слушатели. Вы э, дали разрешение им строиться, но никто из вас не появился туда. Был товарищ Лободян, там, да, когда ему 20-дневный 20 срок сказали дать нам ответ. Он приехал, посмотрел. Наши жители слышали, как он разговаривал. Вот эти гаражи туда, ну, некрасивыми словами, вот эти сюда. И как-нибудь нам через 20 дней никто не дал ответа. Потом, когда мы пришли на сессию, сразу быстренько проголосовали, все вопросы порешали. С конецким понятно, что такое дети и что такое строительство. Мы хотим, чтобы в бюджет города поступали деньги. Но не таким образом. Нас... Сказал, что Робер при вашем... Нам хотелось бы срок узнать, когда же он будет это делать, какой, какой срок ему дан на, на, на отведение там, про, проекта и все остальное. Ну, мы это по это этой дороже. дороге будем пройти. И, а? и новая нова будова. Хотят сделать там новую будову. Зайдите на сбор, посмотрите, как будут двигаться вся новая будова при вот этих обшарпанных, извините, от базовских домах, и где по колено воды. Но это строили не мы, и не мы это сделали. Вот когда канал приехал, сделали нам трубы или там канализацию, оставили яму, кое-как там засыпали, и наши Человек. Вот такая ростом, она носит ведры со щебенкой, носит какие-то там песочки, засыпает, асфальтирует э, это, двор у нас в доме. И дорога по, по Мы... А Не, а, как я могу помочь? Я, закрываю, это не, я не могу, это самое. У нас было две статьи после вашей сессии. Кто-то откликнулся. Никто не откликнулся, потому что вам это не интересно. А вам это не интересно. И насчет стали не грозите, что через эту дорогу будет делаться. Тем более, что ваша майка там, и вы больше, больше всех зайдите. А что ты говоришь? А что мне сказать? Я нету мойки никакой. А что ты мойка? Мойка, вот где ты погружишься, не ваша. Сумки головой чуть-чуть. Я извиняюсь. И не показывай вам то, что показывает. Снимите, пожалуйста, что он показал. Я знаю, Все, Что мы будем дорога. Когда будет? У нас стоит одна стойка, конец с другой стороны, которая уже. Все руку строится, проходит уже прошлые пошли на Через пять мы начинаем делать более Чехову, Первый слой. Это первый слой. я еще хочу сказать, у нас есть женщина, у которой сын в Америке. Якраз цю дорогу нашу європейську почерку, була показана на американському телебаченні. Я сижу, Кам'янськольський, виділий собор, покуршнар, палоцький, і стали європейською дорогою. Люди не знали, почали працювати. Якби податки всі пробили, то були б і надходження в бюджет, і все, бо якби наша законодавча база нормальна була. А так вона ви бачите, що збирається. При нормальному фінансуванні в Польщі місто, яке має 5 тисяч населення, в них бюджет 1 мільярд на наші гроші 350 мільйонів. А в нас вибачайте, скільки? 103 тисячі і 550 мільйонів. Вони будуть прості розбирати дорогу, ямка вирізмова, чи не ділять проблеми проблема, є де проект, ми не можемо. Це площадку, що є? Питали історію. Вийшла на трибуну жінка. Да? Виступає громадянка міста від імені громади Почехова. По-перше, що пан Гордійчук не етично висловлюється, показує бос, що для стороні. Ну, це так, питання етики. А по суті... У нас тепловоденергія є монополістом. Ви знаєте, що є закони в світі, які роблять так, щоб монополії не було. А тут так, він є монополістом, люди не можуть ні скрутити, це стосується, пам'ятаєте, під час виборчої каденції, верніше виборчої компанії, ви виїжджали туди на Хмельницьке. Що, що, що це за безприємство тепловод енергії? Не можна скручувати, не можна того, що я сказав, то буду робити. А де ж як в Німеччині, в інших європейських містах, що людина собі скручує, як хоче так робить. Хоче в морозі живе, хоче хочеться. Всі податки, всі Чуєте, Чує з одного метра і з одного. Михайло Істанович, це... не, не перебивайте мене. Податки мають платити з нашого шоколадного президента і донизу. А ви хочете, щоб бідний народ платив податки? А? Правильно, я що, я можу... знає, що всі мають платити. Так само, є нас, не як є представники партії БПП. Вони тут піаряться, називають моє прізвище, необосноване і таке інше. Я в різному можу пояснити, що, але ці люди не зрозуміють, що то написав. У нас є різна преса. У нас є преса офіційна, є преса нормальна, а є преса жовта. Так от кожен читає пресу ту, яку хоче, і потім коментує на сесії. Я? Я... Ви мене перебували. Я сказав за Гудівчука за цю фірму, як вони обкладали людей починаючи з 90-х років, як київська компанія була і то, що і зараз людині закриває очі біля сторони крутять. Це принаймні гадьба йому і неетично і огидно для мене. Ви назиєте? Какої ви маєте право сказати, що міняється мойка? Какое ви маєте право? Какої ви ймаєте право?

Хворити комісію, є пропозиції щодо комісії. В станкомісії Потом... підготовці звернення до Кабміна. Попині Василь Володимирович, Галічук Подалій Григорович, Курська Майя Дмитрівна, Бенкетов, Геннадій Дмитрович, Ткач, Олег Васильович. Чи ще має бажання? Вописи, про Хто бажає? Прошу Будь ласка, прошу проголосувати, задати. Прошу проголосувати. Хто за те, запишу членом комісії, коли мене задісовано? Бенкину позазвав. За 20 висел в печнер